Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ник, дядя Лев, здравствуйте. Привет! Он опять смылся из колледжа. Папа, там нельзя жить. Я всю ночь не спал. Лежал до рассвета с открытыми глазами. В Бельгии тебя тошнило, во Франции у тебя открылся понос, в Америке у тебя была аллергия, а в Англии, значит, у тебя бессонница. Мальчик вегетативно не переносит чужбину. Этот мальчик вегетативно не переносит учебу. Ну за що я довмордаватися в цих коледжах? За що ви каждый год мне мені нову імміграцію? Тому що ми з мамою мечтаем дати тобі хороше образование? Це вже традиційно час, коли дитина закінчує школу, переляк для всієї родини, яку обрати спеціальність і кому її обрати, бо не завжди випускник обирає свій шлях сам. Інколи через авторитетних батьків, інколи через брак можливостей. Інколи безліч варіантів, особисто я пам'ятаю свій випадок після 10 років школи, чого мені хотілося, це як дорослій дівчинці жити окремо від батьків, тобто переїхати в інше місто. І друге, не здавати вступних іспитів. Через 5 років я стала щасливою власницею диплому з економічної спеціальності найкращого в світі вишу». Я люблю свій університет. Ми однокурсники досі разом дружимо і відпочиваємо вже з дітьми. Ми спілкуємося з улюбленими професорами. Ми зустрічаємося на день універа і пишаємося своєю освітою. Але жодного дня я не працювала за своїм першим дипломом. Пара років пошуків та безідейних заробітків трохи досвіду і поворотів і рішення про іншу роботу і іншу освіту, щоб робота щохвилини була в кайф. Бо знайдеш улюблену справу і ти не будеш працювати ані дня. А чи можливо відразу прийняти мудре рішення у 17 років? Якщо ти добре сам обрав та знаєш свій шлях, то потрібно самому обирати. А якщо ти не знаєш, ну потрібно до батьків прислухатись. Ну, вот от каждого человека зависит. Мы когда поступали, например, не знали, куда мы хотели идти, поэтому слушали в том числе и рекомендации родителей. Ну да. Вот родителей была поддержка все равно, как бы. -то, ну, то, что хотелось себе и то, что считается, в принципе, чем-то адекватным, чем-то перспективным, конечно же, по душе потому что иногда родителей нет, и приходится думать самой само, о своем будущем. По-хорошему, мало кто в 16 лет знает, куда нужно да. поступать, и предоставлять людям выбор настолько <coughs> не стоит, наверное. Это по зову души, это ребенок рождается и сам понимает, что ему нужно. Наше жизнь складывается из различных выборов. Mm -hmm. Мы делаем то выбор, что хвилины, что втягнуть, что замовить, что сказать, как сказать кожного дня, так, Мы можем сказать, еще вступ до высшего пестишкулиться, есть такой первый масштабный сведомый выбор у молодой личности. Ну, на самом деле важно, насколько э, до этого момента родители позволяли ребенку принимать решения о своей жизни. Э, поэтому, если это, ну, скажем так, первое и единственное решение, которое родители позволяют или доверяют принимать ребенку а, впервые там, в 15-16 лет, то не думаю, что оно будет удачным. А, потому как тренировать этот навык, навык принятия решения и а, позволение, скажем так, сталкиваться с последствиями, с, с последствиями своих э, решений, родители, ну, в общем-то, родительская задача э, должна быть до этого возраста, начиная там ну, возможно, начиная даже в достаточно раннем периоде, то есть уже лет с постепенно передавать ребенку часть ответственности за свою жизнь, и тогда к 15 15-16-летнему возрасту ребенок, ну уже не ребенок, а уже такой достаточно молодой человек, девушка, способны осознанно подходить к выбору профессии своей, своего будущего, то есть вполне отдают себе отчет, какие, с какими последствиями он может встретиться вследствие того или иного решения. Чему 16-17 роки может молодая людина сделать какие-то разумные Этот человек молодой там, или девушка молодая, да, конечно же, нуждается в поддержке. В поддержке старшего, возможно, в поддержке одногодок, для того, чтобы посоветоваться, получить обратную связь по поводу того или иного своего решения или варианта решения, что тоже можно, может быть полезно при, при принятии же этого решения, куда поступать, кем быть. Скоро я закончу школу. И теперь перед мной стоит выбор, какой вуз выбрать и какую профессию выбрать. При выборе вуза надо в первую очередь смотреть, что хочешь ты сам и не слушать никого другого. Надо все взвесить, потому что если ты выберешь работу, которая хорошо оплачивается, но тебе не нравится, то ты там высот не достигнешь, и зачем это надо? Я, как выбирал вуз, я подумал, что нравится мне в первую очередь, и не слушал, что говорят другие. Что для тебя важнее, хорошие деньги или чтобы тебе было удобно и приятно работать. На работе, которую ты любишь, ты сможешь достичь больших высот, чем, допустим, на более оплачиваемой, но не твоей работе. Часто бывает, что говорят родители, куда поступать. Ну, мне кажется, это неправильно. Если работа действительно высокооплачиваемая и тебе нравится, то это ты счастливый человек. Допустим, юристы, очень много юристов, и оно как бы высокооплачиваемое. И многим людям нравится, но их очень много. То же самое с экономистами, дизайнерами. Среди моих друзей все хотят быть юристами. Или э, дизайнерами, или художниками, или фотографами. Вот это самые модные профессии сейчас. Может имеет смысл выбрать не такую популярную работу, потому что там будет меньший конкурс будет легче достичь чего-то. Многие хотят уехать за рубеж учиться. Слышу столько восторженных отзывов о а вузах. Система образования лучше, это действительно так. На другой стороне трава всегда сильнее. Я при выборе вуза буду смотреть на престижность вуза, стоимость обучения, ну и где он располагается. И буду смотреть на, какие, на то, же, какие предметы надо сдавать. Может стоит именно сказать себе, что я это сделаю и все. И ты действительно этого добьешься. Ростом нашего героя Данила, они типовые для его века? Очень даже тип, типичные и на самом деле достаточно взрослые и зрелые. Я когда прочитала его размышления, насколько в таком молодом возрасте человек э, достаточно широко смотрит на вещи, на мир и на свою, свою позицию в этом. Тут то точно он предполагает, что есть и то, что в нем заложено. Те способности, которые в нем заложены, они ну, потреб, рано или поздно потребуют реализации. Также он понимает и смотрит на реальность нашу типа, ну, сегодняшнего дня, в которой есть ну, некоторое, возможно, несоответствие желаем и он способен, насколько я поняла, соизмерять вот свои, свои, потребности и возможности их реализации. Поддерживаю его в том, чтобы он искал тот способ в этом мире, но именно реализуя свои, свои способности. Потому что, как он говорит, что если я пойду не по той дороге, которую сам себе выбрал, то, возможно, в скором времени мне это будет неинтересно, у меня пропадет мотивация и, в общем и смысл, до смысла вообще дальше продолжать этой деятельности. Мне особенно кажется, что целиком возможно сделать какие-то компромиссные решения, знаете, между реальным, чем-то таким, что в межах наших возможностей и как любое, как бы идеальное понятие, да, существует идеальное и противоположность ему. Ну я бы не сказала, это не идеальное, а именно реальное некая идея. И, ну, как мы замечаем при существовании в этом мире, какая бы идея ни была вот на, на ментальном плане при ее при попытке ее воплощения, она претерпевает некоторые изменения. Да? простейший пример. Придем, вот у меня возникла идея создания стула, да, в моем воображении, моя идея это определенный, ну, это определенная конфигурация, размеры и так далее. Когда я начинаю его воплощать, то по итогу получается не, нечто ну, отличающееся, да, возможно, похожее, но отличающееся, ну, возможно, и так. То есть образ идеальной работы или идеального образования, он существует, но при попытке воплощения вот в реальной жизни он, претерпевает некоторые изменения. С этим полезно и важно считаться, конечно же. А думка родина, батьки, если такая родина, где батьки достаточно авторитарные, и они наполягают, треба работать так, треба вступать в такого выше, треба и сам эту специальность, потому что еще ну, с высоты властного якобы с досведом, с детского нам вынесем. Позиция родителей а, понятна в данном случае. Конечно же, если смотреть только с точки зрения прожитых лет, опыт а, их жизни ну, достаточно весомый. А, при этом, а если они... Ну, как бы навязывают свою точку зрения ребенку и игнорируя его собственный опыт, который у него естественно же есть или у нее, а, у, несмотря на то, что он меньше по возрасту, но у него уже есть свой опыт и игнорирование этого факта ну, может приводить к достаточно печальным последствиям, вплоть до разрыва отношений, согласия на не свой вариант решение, от которого впоследствии будет страдать же самый ребенок. Как в той пословице ⁇ хотелось как лучше, а получается как всегда ⁇ но это, опять же, если не учитывая такие факторы, как опыт ребенка, потребности ребенка, способности, которые, в общем-то, легко проверить с помощью того же тестирования. Важно именно это учитывать, но ну, очень крайне нежелательно игнорировать эти моменты.